Хотя бы было ведомо, но что Я хочу сказать, таково, что не было. Не было беды. 180 компаний кировоградщиков. И все эти компании должны работать. Это большие коллективы. Это большие коллективы. В коллективах люди. Люди – это кировоградчики, это наши семьи, которые жить должны в тепле, в тепле, в, тепле, в, тепле, в тепле. Скажите, пожалуйста, какая проблема сегодня возникла в этом зале? Сегодня собрались люди, которые поддерживают Кузьменко. А это, посчитайте, какое количество... Все нет, здесь не собрались чиновники. Если вот да, здесь небольшое количество. Но подождите, вы сегодня называете чиновниками людей, которые отвечают за раздержу администрации, то есть за те коллективы, которые находятся в этих маленьких местечках, которым нужна и вода, и газ, и тепло, а главное мирное небо. Не только нас, керамоградщины, а на всю Украину. Посмотрите, в какой хаос мы превратились в сегодняшнюю встречу. Мы же все керамоградцы. Мы все матери и все отцы. И хотим одного, чтобы у нас был мир. Да, я поддерживаю Рузуменко Анатолия. Сергея это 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 Анатольевича. Потому... Президент, которого выбрало 51% всей Украины. Президента выбрано служить народу. Да, вот цей народ Вы выбрал. Вы знаете, очень добрый. Я вас очень прошу. Давайте перестанем ссориться. Давайте думать о мире и о будущем Кировоградщины. У всех Давай. есть Давай. свои, подождите, Давай. у всех свои лица. у всех, да, я понимаю, очень много людей, которые стояли на Майдане, и у которых и погибли друзья, а сегодня погибают родные люди. Так неужели, сегодня, имея такую ситуацию на Украине, мы не можем помириться в этом зале? Мы же все кировоградцы. посмотрите друг на друга. Ведь мы еще вчера сжимали друг другу руку. А почему же нас милиция сегодня спускала? Давайте все не надо, как Я, Я почему? Смотрите, вы сейчас говорите, почему милиция и так далее. Но мы сегодня находимся в здании областной державной администрации. В общем-то, это орган, где решаются очень серьезные вопросы. Почему? И подождите, и не, мы не и в Волгар... на Раду полагаю, это да, этот, э, по на скрипы, не, не, не надо. Я очень всех вы прошу. Не, Давайте все успокоимся. 6 июня было да? 4, 4, 4 миллиона. Давайте

И начать работу. Вы мужчина тоже комитет. Я делаю вещь, что я не знаю, кто вы Я очень всех пришел. И сегодня президент, назначил нам назначил нам Я думаю, что ему виднее. Потому что если...